Кошки, как и многие другие млекопитающие животные, переносят своих детенышей в пасти, крепко взяв их зубами за холку. Интересно, что в этой позиции котенок всегда ведет себя очень смирно. И объяснение этому – специальный физиологический механизм, появившийся в ходе эволюции. Смысл этого механизма в том, чтобы детеныши не мешали маме быстро переместить их в случае возникновения какой-либо опасности. Если взять взрослого кота, собрать ему кожу на шее и закрепить канцелярским зажимом, можно добиться того же эффекта. Животное присмиреет и погрузится в умиротворение. А какой у вас домашний питомец? Напишите об этом в комментариях.